Перемагає учасниця під номером сім. Міс артистичність. конкурсу «Я Украинка» стає участница під номером 12. под номером 13 Белая Мария <плес> Мисс Фантазия Конкурс «Я украинка» Встает участница под номером шесть. Кузнецова Яна. Ваши лучшие области. <звучит музыка> У номинации «Мисс Гармония» Переможецей встает Конкурсантка под номером 16. Переможеце у номинации «Мисс Грация» стала конкурсантка под номером 11. 2013 стає конкурсантка під номером 18. Буде Анастасія. Чого Национальный колорит завоевала конкурсантка под номером 3. Довите! возится и конкурсантка под номером 9. подарунки та українські обереги, які отримали наші учасниці, надані від партнерів конкурсу Всеукраїнської Федерації Спас. Дякуємо також Запорізькому коледжу технологій та дизайну за створення чарівного образу наших конкурсанток. Щиро вдячні талановитому режисеру, постановнику, хореографу конкурсу нашого Олексію Матвієнко. И я хочу с радостью запросить его на сцену для урочистого слова. Прошу вас. Уважаемые зрители, уважаемые болельщики, вы знаете, у нас был очень трудный период, два с половиной дня, когда мы пытались все это успеть сделать. Но говорят, за каждым успехом мужчины стоит, как правило, успешная женщина. И мне повезло. У меня было две успешных женщины, которые за мной стояли. Это Наталья Федоровна. Комочек. Звук так энергии, которая, когда я говорил, не может быть, может быть, она говорит, нет, получится, нет, все будет, нет, все будет хорошо. И моя уважаемая коллега, Яна Владимировна Волкова руководительница которая всегда знала, какое слово для души сказать, чтобы не падать духом. Я хочу поаплодировать этим двум прекрасным женщинам. Но не только их. Я хочу также поздравить наших конкурсантов, наших прекрасных участниц. И, девочки, напоследок я хочу вам сказать, что настоящая красота это не 90-60-90. Настоящая красота ⁇ это красота души. Души, которая может любить, души, которая может радоваться, души большой и необъятной. Настоящее счастье ⁇ это не титулы, призы и награды. Настоящее счастье ⁇ это когда вы увидите милый взгляд прекрасных маленьких детских глаз. Счастья вам, женщины! Любви вам, цветов, красоты! Спасибо. Для награждения специальным призом на сцене запрошується начальник Державної податкової инспекции в Оршиникитовском районе Георгий Геннадійович Росолов. мужской половины своего коллектива поздравить всех женщин, находящихся на этой сцене, женщин, находящихся в этом зале, с наступающим 8 марта, с праздником весны. Всего вам самого хорошего. Хочу передать огромные слова благодарности организаторам этого конкурса, Центру патриотического воспитания молодежи. То, что вы делаете, это большое дело. Та красота, которую мы видим здесь на сцене, это такое, что просто перехватывает дыхание. Я смотрел и очень непросто для меня сделать выбор. Хотел сказать какие-то официальные вещи, но их говорить не стану. Я хочу обратить ваше внимание на то, с каким блеском в глазах, с какой любовью наши конкурсантки доносили вам свое мастерство и таланты это дорого стоит. Один блеск в глазах заставляет наши сердца биться чаще. Это большое дело в части патриотического воспитания нашего подрастающего поколения. Наша служба уделяет большое внимание воспитанию налоговой культуры. И мы хотим донести до вас сейчас те слова, что патриот Украины – это тот человек, которые любят свою страну, которые уважают ее законы, которые платят на работу бы... Можно, Можно по-разному оценивать таланты наших конкурсантов, но я хочу от лица своего, от лица своих коллег, мужчин нашей службы, хотел бы определить мисс наших симпатий. Вы знаете, меня поразил взгляд одной из конкурсантов. Я просто поражен. Это Виктория Горбачева. дело, которым занимается Центр патриотического воспитания молодежи и в качестве небольшого подарка, который, я думаю, поможет каждой из конкурсантов лучший подарок. Это книга, они сейчас получат налоговый кодекс. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова